с вами я, Тотари, и представим вам новую ученицу школы Монстр Хай. Кстати, она младшая сестра Эбби Бэмми И бурда поприветствуем Эбби Бэмми Предоставлю ее титрам. Эбби Бэмми возраст 16 лет. Любимый урок археология. Нелюбимый урок музыка. Любимый цвет светло-синий. Любимая еда кубики льда. Домашний питомец Филин Ледник. Иби, расскажите нам про свой образ. Ну, в моем образе присутствует такая юбочка ну, с топиком, который я одолжила у Френки Также туфельки, которые я тоже у нее одолжила, на них даже присутствует такая молния смешная, она мне очень нравится. Также у меня есть шляпка, похожая на колпачок от Бахил, которые ну, в этих м, автоматах. Она набита разными ледышками, осколочками и всякими камушками, которые я нашла на раскопках. А какой глазованный аксессуар в вашем образе? Конечно же, это шляпка. Шляпку даже можно положить на новые кристаллики. Вообще, все свои кристаллики я кладу туда. И если кто-то не заметил, что там есть кристаллик в виде цветочка. А какое ваше любимое занятие? Я очень люблю раскопки во дворе и расти цветы на подоконнике. Скажите-ка нам о вашем питомце. Мой питомец это Филин ледник Вот он. А как он стал ледником? Амс... Um, so... Вот отличная история. Он был обычным филином. И однажды я в него попала замораживающим лучом. И он стал ледниковым филином. Я назвала ледник потому, что он очень холодный. Расскажите еще что-нибудь о себе. Например, какой твой любимый праздник? Конечно же, Рождество. И Новый год. Удивительный факт о себе. Я не очень похожа на Эйби. Потому что я полностью сделана из льда. Еще у меня есть ледяной трансбойд. Расскажите-ка о нем. Однажды в походе случилась одна ужасная ерунда. Я попала под завал снежный, и мне пришлось ампутировать руку. Кошмар. Эм, да, после операции пошло уже как три года, и, ну, из нее очень хорошо стрелять. Она очень четко стреляет точными кубиками. Продемонстрируй, пожалуйста. Фух, как все тут жарко стало. Жили аж потекло. Вот бы сейчас кубик льда. Сейчас будет кубик льда. Вот вам. А, сразу стало прохладней. Ну, в общем, всем пока. С вами была Тотри и Иби Бэби Найбл. Всем пока.